Летом прошлого года президент страны Владимир Путин поручил правительству республики реализацию новой программы федерального ремонта. Внимание в первую очередь обратили на школы, которые действительно долгие годы нуждались в обновлении. Например, школе номер 20 Сайсарского округа уже более 50 лет. Полного капитального ремонта здесь никогда не проводилось. Сегодня помимо технического переоснащения здания требуется ремонт чердака, замена окон, дверей и напольного покрытия и многое-многое другое. В школе, рассчитанной на 500 мест, в настоящее время обучается 1273 ребенка. Из 30 учебных кабинетов по-настоящему оснащен только один – кабинет информатики. Закупка оборудования обошлась в школе в чуть более чем 2 миллиона. Здесь все без изысков. Всего около 20 ноутбуков и современная интерактивная доска. Как раз большие затруднения по материальному обеспечению уроков, например, химии, биологии, информатики, конечно, и английского языка. Очень хотелось бы, чтобы был лингофонный кабинет, например. О том, что здание попало в список федерального ремонта, руководство школы узнало под конец прошлого года. Каждый год мы подавали заявки на капитальный ремонт, но средств не было для этого. Поэтому весь коллектив, педагогический, ученический, родительский, конечно, очень обрадовался тому, что у нас будет этот долгожданный капитальный ремонт. Но несмотря на подобные трудности, школе удается держать высокую планку. К примеру, в среднем ЕГЭ по русскому языку сдают на 70 баллов. Имеется много конкурсных достижений как среди учеников, так и учителей. Самое главное, учеников здесь не делят на отстающих и отличников. Каждому стараются найти индивидуальный подход. Так как школа наша маленькая, мы все дружны, все друг друга знают. Тесная связь у нас с учителями, они как могут нам помогают. С младшеклассниками также мы тесно связаны, проводим различные для них игры, эстафеты. Уже в этом году в сентябре учащиеся Якутской СОШ номер 20 переступят порог обновленного здания. По меркам капитального ремонта работы предстоят небольшие, а вот Намская гимназия, хоть и не может сравниться с возрастом 20-й школы, все же в свое время была долгостроем, предназначенным для совсем другого учреждения. Здесь планировалось вначале, что здесь будет учебный комбинат, поэтому первый и второй этажи это 4 больших цеха для производственного обучения. А на 3-м этаже планировалось, что сюда въедет улусное управление образования. Комнатки были маленькие совершенно и не приспособленные к учебным занятиям. Предстояла большая работа по перепланировке помещений под учебные кабинеты. В течение года необходимо было закончить ремонтные работы и приступить к обучению. Причем, как признается бывший директор гимназии Валерий Попов, материалы, используемые при перепланировке здания, были некачественные. Многое приходилось переделывать и после стройки. Полы потом пришлось перестилать, потому что полы, которые мы получили, материал для полов от Сахамас, оказался зараженным грибками. Пришлось его полы перебирать по новой. Так. И потом пришлось переделывать также внутреннее утепление спортивного зала, потому что тепло уходило в стены. Поэтому немножко поменяли, систему отопления поменяли. Благодаря программе федерального капремонта спортзал Намской гимназии наконец отремонтируют и устранят все недочеты прошлого строительства. Между тем, еще одно нововведение, которое с нетерпением ждут как учителя, так и ученики школы – это система вентиляции. Очень большая проблема, которой мы, в принципе, постарались уделить внимание, но это было не в наших силах, это отсутствие вентиляции. На уже всероссийском уровне доказали то, что в кабинете, если нет вентиляции, то это очень сложно. Поэтому мы обратили внимание, и вентиляция в этом году у нас вошла в капремонт. Мы отдельной строкой прям вентиляцию туда вписали, поэтому мы надеемся, что подрядная организация выполнит хорошо эту работу, и у нас все-таки появится вентиляция в школе. Очень важна и температура воздуха, поддерживаемая в учебных классах. Главная проблема многих сельских школ – холодные помещения. Как утверждают родители учеников Нюрбинской СОШ номер 1, каждый год им приходилось конопатить окна, но это не помогало. Все равно дует. Дети сверху обязательно толстовки одевают, кофты одевают, холодно. С пола вообще дует все.
Сейчас в школе обучается 769 детей. В самом здании 98-го года постройки капитального ремонта никогда не проводилось. Не так давно там заменили кафель, однако для обеспечения полной безопасности и комфорта учеников этого недостаточно. Поэтому в рамках федеральной программы в школе полностью заменят систему отопления, окна и канализацию. Проведут и другие мелкие ремонтные работы. В этом году у нас юбилей, 145 лет. Отрадно, что в юбилейном году наша школа преобразится. Все ученики, учителя и родители ждут этого. А тем временем ученики Уснерской СОШ на уроках сидят буквально в куртках, шарфах и шапках. Толстые наледи, покрывшие окна их школы, уже привычное дело для всех, кто там учится и работает. Трубы, большинство из которых еще советского образца, то и дело прорывает, а отопление не работает должным образом. Не говоря уже о том, что все это влечет за собой рост заболеваемости ОРВИ. Невозможно работать стало, потому что очень холодно зимой. У нас вообще ремонта здесь не было. Обратите внимание на наши окна, у нас все это же безобразие. Учиться, так сказать, морально как минимум это мешает, замерзаем. В столовой тоже холодно, окна у нас по школе тоже плохие, так скажем, стоят, что везде щели, уже старые окна. У нас школа – это как бомба замедленного действия, потому что мы не знаем, когда и где у нас прорвет батарею. Это, так скажем, для нас уже стало как обычное дело, когда у нас появляется на этаже новый фонтан. Сегодня это единственная школа, работающая в поселке. Здесь, помимо общеобразовательной программы, реализуются и дополнительные проекты развития. Как и везде, работает школьный студсовет, столовая и актовый зал. Чтобы провести капитальный ремонт в этом здании, в отличие от других школ, времени понадобится больше. Работы будут завершены уже в следующем, в 2023 году. Эта школа является тоже одной из, скажем, вероятнее всего, наверное, жизненно необходимой для этого поселка. В случае, если это здание выйдет из строя по каким-либо причинам, конечно, это повлечет за собой очень большие проблемы не только для работников, которые здесь работают, так как это рабочие места, но и, конечно же, в первую очередь это для детей, для их родителей. И в связи с этим очень хотелось бы, чтобы работе этой школы, качеству, именно состоянию этой школы было уделено должное внимание, и эта проблема не осталась в стороне. Всего по федеральной программе капитального ремонта будет отремонтировано 58 сельских школ республики в 25 районах. Работы проведут и в 11 образовательных учреждениях столицы республики, однако тут в список попали не только старые здания. Так, например, наряду с 20-й школой будет отремонтировано относительно новое здание Якутской городской национальной гимназии. Всего на проведение ремонтных работ в учреждениях и закупку оборудования в 2022-2023 годах из федерального бюджета будет выделено более 2,5 миллиардов рублей.